специально, сами знаете, у нас искать не приходится такие участки. Слышно, да, как хлопушка брякает? Это я так не особо быстро. Вот она такая наша дорожно-стиральная доска. Думаю, достаточно наслушались бряканья. Вот такая получается хиробора. Вот тут резиночка есть, а вот тут резиночки нет. Вот я так полагаю, оттуда и был этот стук. Сейчас будем что-нибудь сюда приколхозить. Но сюда, наверное, я какие-то подкладочки сделаю, шайбочки. Тоже, походу, она уже подустала, не сильно мягкая. Ну и чё? Нашел я вот такой какой-то старый патрубочек резиновый. Вот здесь вырезал две дырки. Здесь две, вернее, просверлил. Ну, здесь, чтобы головка пролезла. Здесь под болтики. Сейчас вставлю туда эту пластинку. Вот по размерам пластинки делал. Верну болтики и попробую. Ну, такой-то резинки треугольной у меня нету. Вот, что придумал, то придумал. Сейчас прикручу, погляжу, как что получится. Прокачусь. Такой вот получился колхоз. Сейчас подсвечу. Ну, просто нашел какой-то старый патрубок резиновый, мягкий. Подобрал, чтобы он по диаметру примерно совпадал по высоте вот с этой резинкой. Часто я, естественно, закажу и поставлю. Может быть. А может быть, так еще и лучше будет. Может, со второй стороны также сделаю. Тут еще у меня история вот с калиткой. Ну, о ней потом, чуть позже. Запаска, вот видите, валяется пока в багажнике. Сейчас попробую, захлопну, прокачусь. Ну, вот сейчас опять еду по колдоебину. Вроде гремит-то не гремит, но что-то еще скрипит сзади. Наверное, у самого замка где-то. Ну, вот такого-то бряка нет. Сейчас поищем, откуда этот сверчок. Так, в общем, сверчок был вот здесь вот. Вот, наверное, видно, да? Вот тут на замке такая выработка. Ну, вылечилась как? Блин, мне тут темно. Вот видите, где болтики прикручиваются? Немного напильником помахал, расточил дырочки и буквально на пару миллиметров эту петельку вовнутрь загнал. Сейчас все захлопывается плотничком, не стучит, и здесь сверчок этот не верещит. Ну, сейчас поеду, еще раз включусь. Если будет все нормально, то на этом вроде бы как с хлопушкой все. Ну, вот, выехал я опять на ту же подразъебанную дорогу. Ну чё, полная тишина. Вот так вот с помощью старого патрубка и напильника грохот пропал. Ну и скрип, соответственно, тоже. Сами все слышите, как было и как стало. Дорога тут довольно-таки ёбаная, трясет здорово. Ну тихо. Вообще по ямам, к шпилю. Сейчас тут чуть-чуть будет ровного асфальта. И опять на стиральную доску заедем. Все, заворачиваем опять на дорогу по грязуху. Ой, наслаждаемся тишиной в области хлопушки. Ну там в этом багажнике у меня ведро, сапоги, еще какой-то шмурдяк брякает, но бля, вообще кайф. Ну, за сим все. Всем пока.